Всем привет! Ну, поскольку у всех на слуху коронавирус и прививки, то хотелось бы рассказать интересную, смешную историю про инъекции. Которая со мной произошла как-то раз, когда я лежал в больнице. Вот у нас там на этаже были две медсестры. И одна медсестра Марина наставила достаточно хорошо уколом, то есть зажимала между пальчиков кольчик, делала хлопок, быстро вводила инъекцию, то есть достаточно она делала комфортно все эти уколы. Вторая медсестра Оля, для нее шприц это как боевое оружие, как штык-нож для воина, и она заходила в палату на все эти процедуры, это как охотник заходит на кабана. И она это делала укол как-то двумя руками. Она одной рукой держала клиента, может, для того, чтобы он не дергался и чтобы он не убежал. Она это все вводила настолько некомфортно, и настолько были болючие уколы. И как-то раз очередь пришла Оля, она приходит опять к нам в палату. И мой коллега по палате, Леха, достаточно отчаянный такой боевой парень. Но тут он что-то решил сыграть страдальца. И он такой жалостливым голосом: Оленька, вот ты такие ставишь болючие укольчики. Ты не можешь делать хлопочком, хлопочком, как это делает Марина, можешь? К слову сказать, Оля, достаточно веселый и добрый человек. А этой доброты в ней было килограммов 120-130. У нее одна рука весила килограммов 20. Скажем, не дюймовочка. Эта Оля такая, хлопочком так хлопочком. Леха счастливый, что он все-таки договорился и избежал всех этих Ольных экзекуций. Накрывается счастливым одеялом, у него такое блаженное лицо, руки сложил, как Иисусик такой, и все, задницу оголил, подставил Оле и с довольным лицом ожидает всех процедур. Я смотрю на Олю. Оля берет шприц. И не так, как это делает Марина, а так, под самый не хочу, размахивается, не хлопочком, как это делала Мария, а реально размахивается. И со всего маху по заднице Лехи. Дах! Леха аж прогнулся в кровати. Надо было видеть лицо Лехи. То есть он лежит такой блаженный под одеялом, почти счастливое лицо, тут такой... Дыхание его перехватило. Можно было понять его состояние, как будто бы в его задницу воткнулось копье какой-нибудь дикой амазонки по прозвищу Дюймовочка. Единственное, что он смог сделать, у него не дышал. Он только вытащил ладони такой и оттуда хлопает, то ли радуясь от того, что выжил, или то ли аплодируя суперспособностям Оли, а потом на выдохе говорит: Оленька, не ставь мне больше хлопочком. У меня от смеха чуть швы не разошлись. Хохотала вся палата, хохотала вместе с нами и Оля. Оля пообещала, что он больше не будет ставить хлопочком. Всем стало понятно, что этот эксперимент не удался, потому что с рвением Оли и ее массой можно спокойно шприцом ломать кирпичи. Или через эти кирпичи ставить инъекции. Поэтому будьте здоровы, и чтобы у вас никогда не было проблем с инъекциями. Пока. С вами был Сергей Денисович.